Доброе всем утро! Сегодня 30 декабря 2022 года. На улице +3. Сегодня, к сожалению, опять пасмурно. Все затянуто вот тучками. Абсолютно все. Осадков, правда, нет. Есть ветер. Холодный, северный. Несмотря на пасмурную погоду, солнышко сейчас уже всходит в 7:34. Зайдет оно в 15:42. Долгота дня сегодня 8 часов 8 минут.